дорогам в городе, их достаточно еще много, особенно магистральных, которые мы должны приводить в порядок. Это и 40 лет Победы, это и Раскольников. Они, может быть, не такие длинные по протяженности, по площади, но, уверяю вас, таких магистральных и Шамиля Усманова, и вы можете перечень назвать и на Грессе, и на Зябе, где-то километр, где-то полтора. Улицу Комарова сделали. Она, может быть, неизвестная, незаметная, но она важная для жителей микрорайона. Вчера мы проехали, посмотрели, как раз заезжая в новый детский сад, где проложили тротуар, от дороги проложили еще пешеходную дорогу, освещение сделали. Поэтому работ еще достаточно много. Протяженность дорог городских 1033 километра, которые стоят на балансе города. Это примерно расстояние от Челнов до Москвы. Вот это все нужно содержать в хорошем рабочем состоянии. Когда говорят о дорогах, и там еще продолжение есть этой поговорки, уверяю вас, мы тоже за то, чтобы вторая часть поговорки, ну, по крайней мере, нас бы с вами не касалась. Но мы с вами грамотные люди, мы все это понимаем. Поэтому средства в сумме только по 2 миллиарда, таких средств, естественно, в городском бюджете нет. Мы и дальше, выполнив эту часть работ, конечно же, надеемся, что эта программа, а Московский проспект делаем по федеральным деньгам, 625 миллиардов рублей. Это проект, который одобрен президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Кто не знает, напоминаю, это безопасные качественные дороги, сокращенно БКД. По этому проекту двум агломерациям выделены деньги федеральные, а миллиард дополнительно выделил президент Республики Татарстан Рустам Нургалеевич к тем 625 миллионам рублей. Поэтому, когда говорят об отношении федеральных органов власти и республиканских органов власти города Набережные Челны, уверяю вас, в этом плане, то, что касается дорог, ни федеральное правительство, ни руководство страны, ни руководство республики нас не обижает. Надо быть честным, откровенным и благодарным челнинцам в этом плане. Поэтому Московский проспект, по сути, не побоюсь этого слова, выполняется на путинский день. Название, помните? Название. Московский проспект, президентская программа, я имею в виду Российской Федерации. Поэтому это вот так. Что будет в следующем году, знает, наверное, Всевышний, знает Минфин, органы, которые собирают деньги, распределяют деньги. Но, уверяю вас, ваш покорный слуга будет работать над тем, чтобы средства на ремонт дорог в городе Набережные Челны были, чтобы мы могли